Вижу два направления. Mm -hmm. Одно направление. Никто ни о чем не договаривается. И э, плывут э, в конфронтацию по платформе Антитрамп, Флаг Зеленский. Глобалисты, сатанисты, леваки, демпартия США, бриты, трун трун тун тун Макрон и так далее, и так далее. И это заходит в противостояние и попытки радикально как-то решить этот вопрос. Келлог общается с военными, ну и так далее, и так далее. Ни на что не хочу намекать, но паранойя в офисе президента имеет место. Людей сажают на полиграф регулярно. Всем запретили руководителям с запароленными телефонами заходить, просматривают переписки, звонки. Ну, Вот Парноя по безопасности, хай все будут живы, здоровы. Это самое. И так далее, и так далее. Э, то есть, один путь ужесточения противостояния. Второй путь более, я в нем меньше верю, я в нем меньше верю, он компромиссный. Что-то подписывается, что-то не подписывается. На какие-то условия идут, на какие-то не идут, вот это качается. Опять же, хочу напомнить, что платформе Анти Трамп главное выиграть время. А у них есть период времени полтора чуть больше года до избирательной кампании в Конгрессе и Сенат промежуточный. А сейчас что, прям видно, что туда зайдут демократы? Ну, они так считают, что если втянуть в тюрьму Трампа и так далее, что они на этой волне э, получат победу. Я имею большие сомнения, потому что американцев все-таки внутренний трек интересует ну, намного больше. Вот, чем события в Украине и тому подобное. Ну, такое. Пытаются и пытаются. Борьба идет. Это очевидно. Очевидно, что мелкие жулики терят деньги дальше и убегают. Уже начался процесс. Я думаю, что процесс убегания будет усиливаться и вывода бабок. Кроме этого, Василий, думаю, что мы еще станем очевидцами, ну так история говорит, станем очевидцами серии там, убийств, самоубийств, зачистки. Дай бог не будет. Да будет. Мы ж несколько раз в нашей истории эти периоды проходили. Есть люди, которым лучше молчать. А для того, чтобы они молчали, им лучше не жить. Ну, мы просто в истории видели два раза. Два раза мы через это проходили. Кстати, хочу обратить внимание, что в украинской истории февраль имеет какое-то сакральное значение, потому что у нас в феврале и помаранчевая революция, и революция гидности и большая война началась и сейчас события обострились как раз под конец февраля я думаю, что в течение следующей недели я надеюсь мы с тобой увидимся в следующий а -а -а. четверг я уже там или пятницу я уже не собираюсь куда-то улетать убегать и так далее я думаю, что мы будем понимать, по какому из двух направлений начала развиваться ситуация. Вот. Скажу так, знаю позицию там, Чаплыги, например, по этому вопросу, ну, где-то в чем-то согласен, но глобально, глобально, ситуация может развиваться э, насколько в, в радикально противоположных ну, направлениях, что э, ну, я, я, допустим, вот он пессимист полный в этом плане. Э, у меня оптимистические нотки сохраняются. Но это опять же зависит от э, желание элит выпетлять ситуацию. И э, от желания американцев этим заниматься, это очень важно, потому что на самом деле э, многие на Банковой, вот, например, это Дмитрий Литвин, главный э, инфоминьон Зеленского, он это самое, он считает вообще, я знаю, он там говорил людям, считает как Пойдет время сейчас, он забудет Трамп, уйдет опять в Гренландию, Канаду, ну и какие-то другие островы, а мы себе тут поплывем дальше и так далее. Ну, если бы его матом не крыли, может и забыл Это раз. А во-вторых, у вас же доброжелателей, которые напоминать будут каждый день хватает. В том числе и в Соединенных Штатах.